Сегодня произошло, на мой взгляд, очень важное событие, поскольку радиация и, как бы, вариант, конфликтного урегулирования споров переговорным путем – это очень серьезная, очень важная и очень востребованная практика в Украине. Это набирает обороты последние несколько лет, хотя есть люди, которые занимаются давно этими практиками. И, на мой взгляд, помогает людям решить массу вопросов, улучшить качество жизни, избавиться от каких-то конфликтных факторов. Поэтому такая ассоциация поможет популяризировать медиацию как способ решения Конфликтов. и в то же время помочь э, нам, медиаторам, могу себя тоже причислить медиаторам, э, для развития практик, для развития квалификации, для урегулирования каких-то этических моментов. Э, для развития медиации как бизнеса. Это очень, очень важный шаг, и желаю организации выполнить все те задачи, которые были поставлены на вот этом первом организационном собрании.